Привет, ребятушки! Сегодня решили записать видео, которое немного не вписывается в рамки этого канала. Решили попробовать повторить то, что делали ребята вот в этом видосе. Тем более, что атрибутика подходящая подвернулась. И смотрим. Destruction. И еще раз. Короче, так как в том видео у нас не получилось, это видео, которое мы показали в начале кусочек, это было немного фейковое видео, потому что там ребята изначально открутили все панели, сняли амортизаторы и прикрутили все это по одному болтичку. Поэтому у нас получилось не так эпично, как у них. Ладно, всем пока, подписывайтесь, кому понравилось, оцениваем, не забываем видосик.